Обзор главных событий дня вашему вниманию представляет информационная программа «Новости» в студии Насиба Гулямова. Здравствуйте. Представляем вашему вниманию постановление председателя Маджлиси Милли Маджлиси Оли Республики Таджикистан о созыве 19-й сессии Маджлиси Милли Маджлиси Оли Республики Таджикистан 6-го созыва. В соответствии со статьей 52 Конституции Республики Таджикистан и статьей 24 Конституционного закона Республики Таджикистан о Маджлиси Оли Республики Таджикистан постановляю созвать 19-ю сессию Маджлиси Милли Маджлиси Оли Республики Таджикистан 6-го созыва 5 ноября текущего года в 10 часов утра в городе Душанбе. Председатель Маджлиси Милли Маджлиси Оли Республики Таджикистан Рустами Эмомали. Мы продолжаем выпуск. В стране идет подготовка к празднованию 30-й годовщины принятия Конституции Таджикистана. В Конституции определены фундаментальные принципы и нормы общества и государства, которые и составляют основу политико-экономической, социально-культурной, правовой и внешней политики государства. На основе норм Конституции Таджикистану удалось создать прочные основы общества и государства, укрепить мир и спокойствие, политическую стабильность, национальное единство, обеспечить стабильное политическое и экономическое развитие страны, достойные условия жизни и свободное развитие для каждого гражданина. Этот священный документ, Конституция, в действительности является выразителем воли народа Таджикистана, ибо народ активно участвовал в его обсуждении с ценными предложениями, просьбами, принял его абсолютным большинством своих голосов. Конституция Республики Таджикистан является судьбоносным и путеводным документом. Другими словами, главным документом народа Таджикистана, нашим главным документом. В Душанбе прошел первый международный инвестиционный горно-металлургический форум, а также выставка Таджикистана. Нужно отметить, что форум является первым ведущим событием в области горного дела и металлургии в истории суверенного Таджикистана. По словам экспертов, мероприятия, которые прошли в рамках форума, стали эффективной площадкой для обмена мнениями и профессиональным опытом для специалистов индустрии. Так, на выставке промышленной продукции приняли участие руководители более 300 компаний, инвесторы из стран СНГ, Америки, Европы, Азии и арабских стран. Все подробности у моей коллеги Шахло Бердыевой. На первом международном инвестиционном горно-металлургическом форуме в Душанбе обсуждены перспективы развития горно-металлургической отрасли и эффективные стратегии сотрудничества, строительства горно-обогатительных комбинатов и металлургических заводов, модернизация, расширение отраслевых предприятий, освоение новых месторождений, укрепление региональных и международных связей. Участники мероприятия отметили, что проведение первого международного инвестиционного горно-металлургического форума и выставки Таджикистана в основном нацелено на поддержку устойчивого развития промышленности, возобновление и расширение региональных кооперационных связей, активизацию, развитие сотрудничества и партнерства в сфере промышленности и тем самым на достижение 4-й стратегической цели ускоренной индустриализации страны. Форум является первым ведущим событием в области горного дела и металлургии в истории независимого Таджикистана. Это эффективная площадка для обмена мнениями и профессиональным опытом экспертов индустрии. Мы, в частности, в свою очередь, можем предложить, так как только кто-то решит строить фабрику, у нас есть возможность предложить передовые технологии, которые уже проверены десятками лет, да, которые являются энергосберегающими, очень высокоэффективными, и поможем спроектировать эту фабрику, построить фабрику и вывести ее на, скажем так, проектные показатели. Это очень полезная платформа для нас. Мы сегодня встретили очень много наших международных партнеров. Здесь более 200 участников с разных стран. И, конечно же, для нас это новые возможности как для налаживания сотрудничества, так и для проработки перспективных направлений. Вообще, в целом, с Таджикистаном у нас очень хорошо складываются проекты в области изучения и использования природных ресурсов. Мы приступаем сегодня к совместному изучению полезных ископаемых
а также переработки отвалов и хвостов горнорудных предприятий. По словам участников форума, руководители промышленных и горнорудных министерств и ведомств различных стран, международных финансовых институтов, транснациональных отраслевых компаний и деловых кругов, горнодобывающая промышленность Таджикистана имеет хорошую минерально-сырьевую базу, объемы которой достаточно, чтобы обеспечить развитие отрасли на длительную перспективу. Этот фактор создает прочную основу для развития горнодобывающей промышленности. Россия и Таджикистан традиционные друзья, партнеры, и в том числе в экономике. Россия сохраняет лидирующие позиции в внешней торговле Таджикистана. И, конечно же, наша задача – это дальше развивать торгово-экономические, инвестиционные связи, расширять их и делать более диверсифицированными. Сегодня Россия поставляет минеральные ресурсы, продукты деревообработки, химические сырье, а импортирует в основном продукцию легкой промышленности. И мы как раз видим потенциал таких вот мероприятий расширения именно промышленной кооперации. Горнорудный сектор, он имеет большое значение для развития экономики Таджикистана. Конечно же, такое большое количество залежей различных природных ископаемых требует современных технологий, решений и инвестиций для их освоения в интересах развития страны. И Россия здесь готова предлагать свои компетенции, начиная от геологоразведки, поставки оборудования, технологий по дообогащению и организации современных производств. Прекрасно организованное мероприятие. Традиционно высокий уровень гостеприимства. Безусловно, сегодняшний форум он полезен не только как республике. Я считаю, что полезен всему региону. Успех сегодняшнего мероприятия, безусловно, велик, потому что представлены многочисленные компании, которые заинтересованы в реализации бизнес-проектов на территории Таджикистана. Мы видим представленность свыше 400 компаний на сегодняшнем мероприятии. Безусловно, нам, Кыргызской республике, тоже очень интересно это направление, потому что 40% нашего внутреннего валового продукта составляет горнодобывающая промышленность. И, как я уже заявил на форуме, мы должны совместными усилиями привлекать мировые бренды, которые непосредственно отвечают экологическим стандартам. Мелкие производители, они, безусловно, наращивают только свой потенциал и не особо внимания большое уделяют экологии. Для того, чтобы привлечь технологичные компании, нам нужно предоставить объем, а объем мы можем предоставить только совместными усилиями в целом в регионе. На сегодняшний день я считаю, что Центральноазиатский регион растет динамично. В целом темп роста экономик наших стран не ниже 7% ежегодно. Я думаю, что это очень хороший задел для того, чтобы привлечь потенциальных инвесторов. По итогам форума состоялось подписание партнерских меморандумов о сотрудничестве и реализации проектов, что будет способствовать привлечению прямых инвестиций в горнодобывающую промышленность Таджикистана. Шахлубердиева, Дильшоти Хушбахт. Новости. В Национальной академии наук Таджикистана состоялся итоговый тур республиканского конкурса «Наука, светоч, просвещение». Конкурс проводился по 7 номинациям – математика, физика и астрономия, химия, биология, география, IT-технологии, изобретения и инновации. Отмечу, что по оценкам жюри конкурса 84 претендентам конкурса «Наука, светоч, просвещение», занявшим почетные места, были вручены сертификаты Национальной академии наук Таджикистана и денежные средства. Также в Таджикском государственном академическом театре оперы и балета имени Садриддина Айни состоялась церемония награждения победителей республиканского конкурса «Наука, светоч, просвещение». Так, в заключительном туре республиканского конкурса призовые места заняли 132 человека, в том числе первое место – 22 человека, второе место – 44, третье место – 66 человек. Занявшие призовые места были отмечены дипломами, почетными грамотами и удостоены денежных вознаграждений. В частности, занявшие первые места получили по 35 тысяч сомуни, обладатели вторых мест – по 25 тысяч сомуни, а занявшие третьи места – по 15 тысяч сомуни. Также по 10 тысяч сомуни были вручены учителям, чьи ученики заняли призовые места. Отмечу, что республиканский конкурс «Наука, светоч, просвещение» уже 4-й год проводится под эгидой
президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона. Ну и в завершении выпуска новости спорта. Женская молодежная сборная Таджикистана по футболу вновь одержала победу над сверстницами из Саудовской Аравии в товарищеском матче, который прошел в Джидде. На этот раз наша женская молодежная сборная обыграла команду Саудовской Аравии счет 1-0. Автором единственного и победного гола стала Нозия Абдугафорова, которая вышла на замену. Ну а ранее в первом товарищеском матче футболистки Таджикистана обыграли сверстниц из Саудовской Аравии с результатом 2-1. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Я благодарю вас за внимание. Будьте здоровы!